Как он смеет? Да кто он такой? Почему не считается с нами? Это зависть скрежещет зубами. Это злоба и морок людской. Пусть они проживут до седин, но сметет их минутная стрелка. Звать меня Кузнецов. Я один. Остальные — обман и подделка. Первый законченный документальный фильм о выдающемся русском поэте Юрии Кузнецове. Это само по себе интересно. И второе – это то, что все-таки фильм именно «Взгляд с Востока». «Взгляд с Востока», вы знаете, у Юрия Поликарповича Кузнецова есть несколько стихотворений на тему, что, так сказать, Россия должна повернуться спиной к Западу, а повернуться лицом к Востоку. Это у него проходит, так сказать, так вот, эта тема, и она и для него, и, может быть, я думаю, для русской литературы плодотворна. И вы это почувствовали. Вы вот в Республике Саха-Якутия, вы это почувствовали, и спасибо вам большое, что вы эту его мысль поддержали. У него есть одно стихотворение, которое заканчивается таким прозрением на будущее, и родное сожмется в кулак. Что этот путь, когда родное сжимается в кулак, он, с одной стороны, необходим каждому народу. Каждый народ должен выявить свою сущность, сплотиться и все. Но, с другой стороны, он ведет к национализму. И где вот выявить, где вот эту золотую средину найти, чтобы народ одновременно не потерял себя, сплотился, и, с другой стороны, чтобы он сохранил, так сказать, вот это общее, единое, что нас объединяет в единую страну и государство. Мне кажется, ваш фильм в этом смысле мудрый. Солдат оставил в тишине жену и малого ребенка и отличился на войне, как известила похоронка. Зачем напрасные слова и утешение пустое? Она вдова, она вдова. Отдайте женщине земной. И командиры на войне такие письма получали. Хоть что-нибудь верните мне. И гимнастерку ей прислали. Она вдыхала дым живой, к угрюмым складкам прижималась. Она опять была женой. Как часто это повторялось. Годами снился этот дым. Она дышала этим дымом, и ядовитым, и родным, уже почти неуловимым. Хозяйка юная вошла, пока старуха вспоминала, углы от пыли отмела и гимнастерку постирала. Ну, фильм такой очень эмоциональный получился, мне понравилось на самом деле. Действительно, я до этого очень мало фильмов смотрела про войну, и оказывается, это очень интересно смотреть военную хронику. И мне немножко стыдно за Москву и за Россию, что не здесь, не в центре, нигде жил Кузнецов. Первый такой, достаточно протяженный фильм о творчестве и жизни Юрия Кузнецова сняли. Лишь бы началось с Востока, как говорят, древние говорили, с Востока свет. Да? Шел отец невредим, через минное поле превратился в клубящийся дым. Ни могилы, ни боли. Мама, война не вернет, не гляди на дорогу.
Столб крутящейся пыли идет через поле к порогу. Словно машет из пыли рука, светят очи живые, шевелятся открытки на дне сундука фронтовые. Всякий раз, когда мать его ждет, через поле и пашню столб клубящейся пыли бредет, одинокий и страшный. Фильм произвел сильнейшее впечатление. А вот до сих пор я под ним, я что-то открываю себе, что-то нахожу новое. Но, с другой стороны, действительно, а кто, кроме Лугинова, бы начал эту тему? Тему нового сознания. Взгляд с Востока, когда о войне иллюстрации идут якутских воинов, якутских вдов. И вот это расширение пространства такое необычное, то есть когда ты сидишь на Кубани, смотришь якутские пейзажи, и разговор идет действительно, серьезный разговор идет о надобности для нас поэзии. Пророком быть человеком, заглядывающим за пределы материального мира и не надеяться на понимание даже близких людей. Но вот он действительно, Николай сумел вот эту вот грань открыть в Кузнецове. Настала ночь, последняя для многих. Неясно слышен разговор бойцов. Осколком мины прямо на дороге убит был подполковник Кузнецов. Заплачут дети, матерь зарыдает, и слезы литься будут без конца. Но детям что? Они не понимают, как будто вовсе не было отца. Он замечательно соединяет две культуры, причем как бы с такой сердечной признательностью культуры коренной сибирской, культуре русской. Кузнецов – это, пожалуй, уникальный автор, у которого реальное приобретает какие-то вневременные черты. И, надо сказать, при этом не абстрагируется от конкретного, а вот обретя эти универсальные черты, оно вновь возвращается в эту конкретику и уже сообщает ей какие-то такие качества, от которых вот у нас просто захватывает дух и наше сознание. Воздух полон богов на рассвете, на закате с сетями чреват. Так мои кровеносные сети и морщины мои говорят. Я покрылся живыми сетями, сети боли с земли и огня не содрать никакими ногтями. Эти сети растут из меня. Может быть, сам с собой я схватился, и чем больше рвалось, тем сильнее я запутался и превратился в окровавленный узел страстей. Делать нечего, я погибаю, самый первый в последнем ряду. Перепутанный мрак покидаю, окровавленным светом иду. Бог свидетель, как шел я по жизни, дальше всюду и дальше нигде, по святой и железной отчизне, по живой и по мертвой воде. Я нигде не умру после смерти, и кричу, разрывая себя: где ловец, что расставил мне сети? Я свобода! Иду на тебя. Он вообще себя мыслил, вот как я его знаю, южным человеком, южнорусским человеком, ну потому что он так и родился, да, вот. И переводил он в основном, если брать национальных поэтов, тоже оттуда, людей из Дагестана, из Чечни, вот. И вот эта совершенно неожиданная связь с Якутией органично вдруг так представлена, вот, без особой какой-то натяжки, путем показывания вот этих вот лиц, это тоже было сделано хорошо. Мне помнится, в послевоенный год
я нищего увидел у ворот. В пустую шапку падал только снег. А он его вытряхивал обратно и говорил при этом непонятно. Вот так и я, как этот человек, что мне давалось, тем и был богат. Не завещаю, отдаю назад. Объятия возвращаю океаном, любовь морской волне или туманом, надежды горизонту и слепцам, свою свободу 4 стенам, а ложь свою я возвращаю миру в тени от облака. Мне выройти могилу. Кровь возвращаю женщинам и нивам, рассеянную грусть плакучим ивам. Терпение неравному в борьбе, свою жену я отдаю судьбе, а свои планы возвращаю миру. В тени от облака не выройти могилу. Лень отдаю искусству и равнине, пыль от подошв живущим на чужбине, дырявые карманы звездной тьме, а совесть полотенцу и тюрьме. Да возымеет сказанное силу в тени от облака. Вообще якуты показали, насколько все мы были дружны в советское время. Очень сильно показали войну. Как народ шел на фронт, как вот, и как Юрий Поликарпович настолько как бы выразил всю эту боль народную. Юрий Поликарпович был бы как-то и удивлен, и поражен, и восхищен, что так поняли его стихи. Это был просто, это Божий дар мне, понимаете? Это просто, ну, таких нет людей, и тем более поэтов, чтобы сочеталось великие качества, внутренний характер и талант. Горит свеча в созвездии Водолея, а на земле идут мои века, напоминая, что душа Кощея от самого Кощея далека. Я одинок, я жду освобождения, как хвост кометы жизнь свою влача. Мне все темней день моего рождения, все громче Богу молится свеча. Юрий Поликарпович Кузнецов – мой учитель, мой мастер. И любая встреча с ним сейчас – это чудо. И то, что фильм этот вышел, это чудо вдвойне. Потому что он пришел с окраины, не отсюда, где он был и где он должен появиться, а пришел с окраины, значит, его помнят, любят, и значит, это будет продолжаться. Мне Кузнецов Юрий как поэт не близок. Это вот как бы не мой поэт. Он слишком мистичен, слишком изначально как бы надличностно трагичен. Вдруг оказывается, что у племянника погибшего воина, и у сына русского и якута единое мировоззрение, единая любовь, единое чувство прекрасного. Это фильм, конечно, который еще говорит, кроме всего прочего, о том, что мы единая цивилизация, восточная цивилизация, спасающая цивилизация, которая передается там от хунов к монголам, от монголов к русским. 4 года моросил, слезил окно свинец, и сын у матери спросил: «Скажи, где мой отец?» «Пойди на запад и восток, увидишь, дуб стоит, спроси осиновый листок, что на дубу дрожит». И сын на запад и восток послушно пошагал, спросил осиновый листок, что на дубу дрожал. Но тот осиновый листок сильней затрепетал: «Твой путь далек, твой путь далек», чуть слышно прошептал. «Иди, куда глаза глядят, куда несет порыв». Мои глаза давно летят на Керченский пролив.
И подхватил его порыв до керченских огней. Упала тень через пролив, и он пошел по ней. Но прежде чем на синеву опасную шагнуть, спросил народную молву: скажи, далек ли путь? Ты слишком юн, а я стара, Господь тебя спаси. В Крыму стоит Сапун-гора, ты у нее спроси. Полна долина под горой слезами и костьми, полна долина под горой цветами и детьми. Сбирают в чашечку свинец раи гремучих пчел. И крикнул сын: где мой отец? Я зреть его пришел. Гора промолвила в ответ, от старости кряхтя: на полчаса и 30 лет ты опоздал, дитя. И опоясалась гора ногтями 7 цепей, дохнула хриплое ура, как огонь из-под ногтей. За первой цепью смерть идет, и за второю смерть, за третьей цепью смерть идет, и за 4-й смерть, за 5-й цепью смерть идет, за 6-ю смерть, а за 7-й отец идет. Зажжен огнем на 3-й, гора бугрится через лик, глаза слезит свинец. Из-под ногтей дымится крик: я здесь, отец! Гора промолвила в ответ, от старости свистя: за полчаса и 30 лет ты был не здесь, дитя. Личные впечатления писателя Николая Логинова. Да, это действительно какой-то не попытка объективного какого-то взгляда, а через личность писателя, который пережил много сходных чувств и чувствуется, пропустил через себя эти эмоции. Мне очень понравилась такая мифологическая составляющая в фильме. Понравилось то, что вот Николай Логинов заметил по поводу хвоста победного парада. Я действительно такого восприятия этого стихотворения раньше не встречал. Родина, как это странно, что в Александровском саду его могила безымянна и у народа на виду. Из Александровского сада он выползает на твой свет, как хвост победного парада, влачит он свой кровавый след. Во глубине тысячелетней Владимир Солнышко встает, и знаменосец твой последний по Красной площади ползет. Его глаза полны туману, а под локтями синий дым заткнул свою сквозную рану. Он бывшим знаменем твоим, его слова подобны бреду и осыпают прах земной. За мной враги идут по следу, они убьют тебя со мной. О, Родина, с какой тоскою кричит поруганная честь: добей меня своей рукою, я криком выдаю, ты здесь. Немилосердное решение прими за совесть и за страх. У Божией Матери прощение я отмолю на небесах. Судьба на подвиг не готова, слова уходят в пустоту, и возвращается он снова под безымянную плиту. Это объединяющий фильм. Это фильм, который позволяет, так сказать, нам сплотиться. Низкий вам поклон создателям этого фильма. И
нескончаемая просто благодарность, потому что вы, встревожили. Сегодняшняя обыденность, она говорит о том, что нужно думать о каких-то как прокормиться, как еще там чего-то. А вы возвышаете низкий поклон. Я головной убор никогда не снимаю, но перед вами я снимаю этот головной убор и низко кланяюсь, потому что вы гениальны, вы знаете, что делать, и вы поведете за собой людей. В Саха и в Якутии люди живут очень крупными темами, интересами. Они берут самое главное. Благодаря этому небольшой народ якутский, он выживает, и он не разменивается на какие-то другие вещи. Первый фильм о русском поэте сделанный в республике, в принципе. Остановились на лету хребты и облака, и шумом сдвинула плиту отцовская рука, но сын не слышал ничего, стоял, как в сумрак день. Шатала сына взад-вперед, он тень свою волок. Далек ли путь, пытал народ, он отвечал, далек. Он вел 400 солдат до милого крыльца, он вел 400 солдат, и среди них отца. «Ты с чем пришел?» – спросила мать. А он ей говорит: иди хозяина встречать, он под окном стоит. И встала верная жена у тени на краю. «Кто там?» – промолвила она. «Темно, не узнаю». «Кто там?» – твердит до ныне мать, а сын ей говорит: иди хозяина встречать, он под окном стоит. «Россия, мать! Россия, мать!» Да ныне сын твердит: иди хозяина встречать, он под окном стоит. Но сама идея, что одной из таких восточных окраин обратили внимание на выдающегося русского поэта 20-го столетия, это очень такой исторически правильный и очень весомый факт. А что касается отношения Лугинова, я говорю, он человек непростой. То, что он поддержал идею о жизни, истории, судьбы Юрия Кузнецова, это очень благородный поступок. И Восток, и Москва, и основные ведущие литераторы, хотя они разных таких течений, да, но то, что они оценили идею сценария фильма, посмотрели, мне кажется, это очень позитивный факт. Завижу ли облако в небе высоком, примечу ли дерево в поле широком, одно уплывает, одно засыхает, а ветер гудит и тоску нагоняет. Что вечного нету, что чистого нету, пошел я шататься по белому свету, но русскому сердцу везде одиноко, и поле широко, и небо высоко. Кубань ждала такого. Так же, как когда снимали фильм. Мы ехали мимо реки, Челбаса она, по-моему, называется, и там вдруг нам навстречу огромная стая лебедей взлетела, чего я сама в жизни не видела. До слез, буквально до слез реагировали на многое в этом фильме. И оказалось, вы знаете, я уже там поняла, что такого рода фильм, он не просто актуален, он долгожданный, этот фильм. Кириллу Семенову грандиозное спасибо. Я Кузнецова люблю, я занимаюсь этим много лет. И я думала, что поэму 400 прочитать трудно. Так, как он прочитал, просто можно теперь слушать, как он ее читает. И другие вещи. Там хорошие чтецы, там очень много прекрасных находок. И я думаю, что все это просто реакция на тот великий материал, за который вы взялись, и за который вам большое, великое спасибо.